Здравствуйте. В эфире Красная Веточка. С вами Максим Ворон. Сейчас мы будем учить людей от храпа после алкогольной метаморфозы. Вот. Смотрите и учитесь. Показываю один раз. By a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. When I feel heavy metal, and I feel that I need when I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. When I was young, it's not my problem. It's not my problem. When I feel heavy metal. Перед вами пациент, который очень громко храпит. Можете понаблюдать над этим. Вот он. Очень сильно, вообще просто ужасно, просто не дает просто спать, вообще жесть. Это вам я говорю лично, как просто сам знаю, эксперт в этом деле. Вот, как вы видите, по характерным признакам он очень сильно храпит. И сейчас я вот этой вот рукой делаю очень простой момент истины. Смотрите и учитесь. Повторяю один раз. Закрываем нос. Вот. И ваш сосед больше не храпит. Вы у меня спросите, что я в данное время делаю у воды. Спросите, почему же она так прекрасна, почему так мила, почему все здесь шикарно и красиво. Ответ прост. Не ваше дело, идите нахуй.